Ребят, всем привет! Сейчас мы едем в Ижевск кое-что покупать, потом вам покажем, что. Леся уселась. Холодно? Сейчас машинка. Даже в машине. Машина нагреется. А мне шаурму. Шаурму. Слушай, мне, наверное, тоже. Из лепешки из этой, как она? Лепешкой кукурузной. А посмотри, Олесь, там в пакетике что-то есть. Где? Да. А еще? Что там? Что там? А, печенюшки, что ли? Она же все говорит, давайте куда-нибудь заедем в магазин, что-нибудь с собой возьмем пожевать. А, Я тебе не обещала клубничную. Мини-орео. Не кроши только, ладно? Папу? А, папа жвачку жует. Спасибо. Ой, такие малюсенькие они. Мы приехали в Леруа Мерлен. Сейчас мы вам покажем, что мы хотим купить. Олеся всю дорогу проспала. Красиво, Олеся. Ну, как-то тут выбор, да, такой не очень. Так потрескивает, да, прям как дрова. просто нам надо сравнивать с чем, с тем, сейчас поедем. И потом уже от этого отталкиваться и делать Какие функции, какие чего, да? Ну вот это вот он, да? Да, Вот 42. вот 42, 54. Нам нужно поехать в М-видео, посмотреть там еще, что есть. А, то есть вот они, да, цвета? Да. Сиреный, зеленый. Подсветка различная. Что еще?
Пламя, да? Пламя тоже, да, подключено. Функция обогрева плюс А функция таймер. обогрева? То есть отсюда теплый воздух будет, Да? а само по себе стекло, оно не нагревается, да? Нет. То есть функция обогрева тоже есть несколько режимов. А можете включить? Ну, вот. Снимаем. Вот этот очень красивый, да? Пойдем. Да? Идем в видео. Посмотрим, что тут, может быть, есть что-то интересное для нас. Мы приехали в торговый центр «Мой порт». Здесь у них есть магазин специализированный по каминам. Вот сейчас еще пойдем здесь посмотрим, потому что нигде нет. Ни в Эльдорадо мы заходили, ничего нет в наличии. В видео тоже нет ничего. Идем сейчас здесь, может быть, что-то мы найдем. Елочка красивая. Ферум. Более такой интересный. Где цена у него? Ценника нет. Сейчас зайдем, посмотрим. Ждем. У них закрыто, принимают товар.
Еще есть. Вот смотри, какой квадратненький рядом. Как духовка. Нет. Надо длинненький. Вот у этого нам понравился эффект пламени, но сама вот форма, все-таки хочется нам, чтобы он был длинненький, вытянутый, вот как в Леруа мы показывали вам. А это 20,80 будет. Короче, думаем, еще думаем. Мы идем в Ашан. Ребят, какая тут красота, смотрите. Мы уже приехали домой. Съездили мы, можно сказать, неудачно. Тот камин, который мы выбрали, все-таки остановились на вот тот, который в Леруа Мерлен был. У него не полная комплектация. Они потеряли вот эти вот угольки, которые там подсвечиваются. И мы не смогли его забрать. Будем заказывать. Ну, не знаю, где еще, пока подумаем. Вот так. Кстати, когда мы были в... Как он называется? Где? Ну, Мерлин, как он? Леруа Мерлен. Да, и я там вытерла зубик. Если выпал зуб. Прям в магазине выпал. Все, мы идем домой. Пока. Да, всем пока.